Shake that. Every day I'm shuffling. Так, я всех приветствую. Сегодня у меня на обзоре вот ружье Tempus 50, Omar Tempus. Значит, свое ружье я потерял, так получилось. Купил у товарища одного, ну и решил его переделать под свой лад. Значит, что я обнаружил, когда он мне пришел? Гарпун вовсе идет из пеленгаса, то есть гарпун его родной. Здесь стоит хвостовик гарпуна, который в принципе помещается в поршне, но смотрите разницу. Вот он, родной гарпун, насколько он толще, чем гарпун от пеленгаса, например, да, который он поставил. Здесь у меня нет ни катушки, ничего, просто тупо вот завязал узел, на линии сброс намотал, пошел охотиться. Я же буду его переделывать, покажу, как это буду делать. Вот гарпун, естественно, меньше диаметром, он уже не полетит точно с этого ствола. Однозначно, просто повезло то, что у меня несколько гарпунов осталось от другого ружья, которое я потерял. Мне было, человек мне прислал, в комплекте еще было 3 или 4 гарпуна, точно не помню. Вот, значит, сейчас будем его переделывать. Также добавлю ему немного плавучесть, так как был такой случай, когда я потерял ружье под водой, выскочила с рук, она прямо камнем ушло у меня из руки, прямо камнем, и ушло под траву. На следующий день мне пришлось ехать туда с аквалангом и искать это ружье, рыть эту траву. Вот, я добавляю утеплитель для труб, ну естественно он все равно получится отрицательное, но он уже плавно падает, то есть я успею его выхватить. Так, ну начнем. Так, использовать буду я вот такую катушку пластиковую, хоть там и говорят, что нужен алюминий, там титан. Я сколько пользовался, никогда мне не подводило данный вариант. Катушка новая, линь 1,5 миллиметра, 25 метров. Эта линь будет, который на катушке, этот линь будет, который рабочий. Он 4 раза дороже, но намного качественнее. Булавка, такой карабин будет. Наконечник со сменным дюбелем, однолепестковый. И ароматизатор линя. Ну, хотелось бы, конечно, не такой, но в данный момент у меня нет другого. Поставлю его. Чуть позже я сделал видео самодельный хороший ароматизатор, покажу в дальнейшем. Ну и черная изолента, ну и утеплитель трубы на полипропилен. Сейчас буду показывать, как я буду собирать. Так, далее берем наш утеплитель, и вот видно по полоске, одну и вторую полоску вымеряем и обрезаем четко по этим полосам. Это будет находиться на ружье. Так, вот обрезали. Значит, после обрезания мы, вот она есть полоса заводская, ее здесь вот плохо видно вдоль нее, вот она полоска. По ней разрезаем ровненько разрезаем ее вдоль, чтобы натянуть на ружье. Иначе вот мы здесь не сможем одеть, мешает выступы, одеть не сможем. Итак, вырезали. Дальше вставляем ее как чехол назад, вернее сюда надеваем. Вот она получается четко. Далее вот немножко щель сжимаем, видите, получается как бы прям под размер. И начинаем перематывать ее изолентой. Так, аккуратно, не торопясь. Сначала, чтобы можно было сжимать, чтобы она, вот эта щель вся ушла. Иначе там будет набираться вода, и будет как бы там она немножко портится. То есть эта вода, как бы, может, какой-то запах будет, еще что-то не стоит. Лучше хорошо ее аккуратно завернуть. Вот. И пошли тихонько по кругу. И то, что мы плотно прижимаем, она туда вода сама уже не пойдет. И по кругу начинаем ее крутить в натяжечку. Полностью вокруг всего ружья. До конца. Так, вот так зажимаем, доматываем.
конца, чтобы крепко было. Ее нужно обязательно сжать, чтобы она очень крепко села. Сразу говорю, это видео снимаю для новичков, чем же для опытных уже. Вот. Исключительно повышать компенсацию по участи этому ружью, это тоже мой выбор. Это не обязательно должен делать каждый. Вот. Но мне лично это устраивает. Я попал раз в одну обстановку нехорошую, теперь я делаю всегда так. Так, ну вот, все, в принципе, вот ружье полностью обделано, то есть она стала чуть-чуть потолще, и при этом по участи у нее стало лучше. Сейчас переходим на катушку. Катушку, как на многих ружьях, мы не будем ставить вот в этом направлении, так как линия сброса находится у нас вот здесь, и естественно катушка будет мешать нам наматывать линию сброса. На этом ружье катушку придется ставить сбоку. Катушка это нет этого ружья, абсолютно от другого. Откручиваем болт. Убираем вердушок. Клапан, катушку снимаем полностью. Все снимаем. И теперь изолентой таким же макаром прямо на утеплитель, не прямиком к ружью, потом утеплитель, а именно на утеплитель прикручиваем крепеж. Так, вот мотаем, вот по крепежу мотаем изоленту, хорошо затягиваем полностью вокруг. Вот здесь я прошел. Бояться не нужно, никуда она не денется. Где-то все здесь было. Здесь. Так, вот, примотали, все крепко. Одеваем первое кольцо. Фазу, вот, прошло. Одеваем катушку. Так, стоять. Задеваем линь. Потом катушку. Так, есть. Штопор. Вертушку. Болт. Так, есть. Все, ослабили, катушка работает. Значит, некоторые начинают говорить, что якобы, ну, это ненадежно, возможно будет срыв, если там застрелить большого сама, еще что-то. Переживать не стоит никогда из этого, потому что на многих из ружей есть вот такой паз. Смотрим сюда, вот он. У него вот так оставляется линь, сейчас я его обстригу, ставлю. Вот, линь. Или плохой нож. Так, вставляется линь. То есть, если даже случится какой-то срыв катушки, катушка застрянет вот здесь. То есть, в любом случае, в катушке привязана линь в катушке. Катушка сорвалась, хотя такого еще не встречал, у меня не срывалась. Встанет сюда, то есть, в любом случае, он никуда катушка не денется. Бояться не стоит, то что она прикручена изоленту. Это абсолютно нормально. Так, далее, как одели катушку, достали линь, мы продеваем ароматизатор. Линия. Я, конечно, планирую другой поставить, но пока его нету, я потом сделаю самодельно, его поставлю. Аккуратно его просовываем. Делаем несколько оборотов, чтобы он давал свойства пружины. Вот так вот
примеру, да? И с другой стороны продергиваем его обратно. Сюда. Так, продернули. Сейчас надо будет его настроить. Вот. Значит, выправляем, чтобы он не мешался, больше места свободного оставляем. Так, далее надеваем термонасадку. После в карабин вставляем линь и делаем простой узел. Не надо там ничто мудрить, этого вполне достаточно. Все, вот. Узел не надо делать большим. Узел сделали, хорошечко затянули со всех сторон. Далее обрезаем конец. Термонасадкой мы его заплавляем. Сначала поплавим здесь. Далее либо слюной, либо водой нужно его хорошенько смочить, дабы его не приплавить. Потому что если мы его приплавим, в дальнейшем оно делает срыв. Смазали и начинаем его плавить. Так. Некоторые обшивают нитками, потом начинают, ну я так тоже раньше делал, нитку обматываешь с клеем, очень хороший вариант, надежный, ну так проще, в принципе, работает хорошо. Все, вот это место нам готово. Немножко сейчас убавляем линь, то есть ближе до этого, как его, до булавки, чтобы настроить основной рабочий линь. Это линь в катушке, его не обязательно брать очень дорогой, там более-менее среднего качества вполне достаточно, так как он практически не работает. Все, мы его настроили более-менее. Работать он работает. Катушку подкрутили. Все, чтобы он хотя бы вот было здесь вот. Так, далее. Линь, который крепкий, белым цветом, который будет основной рабочий линь. Туда же тоже одеваем припайку. Дальше бегунок гарпуна, который ходит вот здесь, понимаете. Вот он снятый отсюда, кому если вдруг интересно. И мы его сейчас продеваем. Здесь не обязательно делать маленькую петельку. Немножко оставляем нормальную петелечку. Вот, значит. Делаем такую же простую петлю, не надо ничего изобретать. Простая и надежная петля. Чуть-чуть повыше, ну примерно вот так вот, чтобы не мешало гарпуну. Стягиваем хорошо. Так. Припаечку померили. Лишнее обрезаем и также припаиваем. Как бы он вот тут готов. Далее одевается гарпун. Показываю. Наматывается линь. Сколько нужно витков? В данном случае раз, два, три. На четвертый раз я останавливаюсь. Вот, грубо говоря, четвертый, 4, нет, 4.
И делаем здесь петельку. Петелька пойдет застегиваться вот сюда вот в булавку. Так, сразу хотел показать, чтобы не было ошибки кое-какой. Значит, если сделать петлю слишком большую, то карабин в виде булавки, смотрите, застегивается. Вот. И когда начинается крутиться рыба, можно захлестнуться вот этим концом сюда. И получается сход. Чтобы этого не было, петля должна быть маленькая, только чтобы ее хватало для того, чтобы засунуть булавку. Тогда находа сверху уже не будет. Также убираем. Так. Отмеряем. То есть вот должна у нас быть и петля. Не страшно, если сюда чуть выдвинется, потому что она уже тянется у нас. Вот примерно должна быть петелька здесь. Вот она. Термоизоляции кусочек. Также натянем сразу, пускай он будет там. И здесь делаем петельку, маленькую петелечку. Я думаю, сход рыбы и потеря гарпуна никому радость не принесет. Только нервный срыв и материальный ущерб. Так, очень хорошо затягиваем. Вот так вот. Все. Хорошо затянули. Сейчас можно даже и проверить. Вот. Раз. Вот, пожалуйста. Ага. Как раз вот петелька. Чуть расслабляем. Так. Так. И вот она у нас садится. Раз. Все. Сидит на месте. Вот, в принципе, этого достаточно. Она подходит, все. Значит, теперь можно будет ее уже подрезать и обжечь. Так, ну вот, кончик готов. Можно подразумевать катушку. Но еще для чего хорошо, что катушку не придется разматывать для того, чтобы потянуть, скажем так, линь, который там будет наматанный. Просто-напросто чуть потянуть, сам тяж он уже, сам ароматизатор он уже даст немножко расслабленность линя, чтобы можно было натянуть. Вот петелечка, вот линек. Вот, пожалуйста, застегнули. Сейчас мы просто не натянем, его потяну. Все, вот, пожалуйста, вот вполне ружье уже собранное. То есть катушка сбоку, потому что здесь у нас линия сброс. Здесь у нас есть линь, который находится на катушке, который играет не очень большую роль. Линь потом хорошего качества, который будет стрелять, держать рыбу. Линия сброс. Вот у нас получается этот ароматизатор линя, который матизирует, чтобы натянуть хорошо можно было. То есть в данном случае, если у нас катушка будет натянута сильно, да, вот, все, мы ее зафиксировали, произвели выстрел, все, линь отпустил, нацепил обратно, значит, как его, обратно цепил гарпун и пошел наматывать линь на линию сброс. Линию сброса мы намотали, к примеру, показываю. Все, и не надо будет отпускать катушку, так как у нас здесь резинка. Раз натянули, все на месте, то есть будет уже довольно-таки проще управляться с оружием. Выстрел, все это мы проверим. Значит, здесь все готово. Осталось наконечник. Наконечник, как я говорил, люблю съемные, чтобы можно диппель было менять. Они очень хорошо живут. Накручиваем. Лепесток очень большой, то есть рыбу нужно подстрелить хорошо, так как чтобы он успел распрямиться. Ну, естественно, и держать он будет тоже очень хорошо. Сдувной лепесток держит получше,
но при этом гарпун летит не так четко, то есть меткость немного сбивается. Ну, наверное, на этом все. В следующем видео покажу, как сделать ароматизатор своими руками, и который будет намного качественнее этого.